Раньше я считал его романтическим местом, планетой загадок и приключений. Я прибыл на него 6 месяцев назад, мне так хотелось сбежать с Земли. Мне нужно было время, чтобы подумать, чтобы понять, что делать в жизни. Год в шахтах Ультор оказался мне прекрасным способом разобраться в себе. Ох, каким же я был идиотом. Жизнь в шахтах — это ад. У меня не было и минутки на себя с тех пор, как я попал сюда. Нас запихнули по 8 в комнату, так что приходилось по очереди пользоваться кроватями. Условия почти невыносимые, охранники повсюду. Ультору безразлично, живы мы или мертвы, или на грани взрыва. А затем еще эта чума, косящая шахтеров направо и налево. Когда твой сосед умирает у тебя на глазах, и твоя очередь может прийти в любую минуту, становишься почти безумным. Никто не знает, что вызвало ее и как от нее лечиться. По крайней мере, шахтеры не знают. Кто-то по имени Иос расклеивает листовки в бараках, утверждая, что за чуму ответственен Ультор. В листовках говорится, что шахтеры должны быть готовы восстать против Ультора. Шахтеров убивают, и никто за это не в ответе. Но как неплохо в бараках, в шахтах еще хуже. Долгих 10 часов приходится проводить, обливаясь потом в защитном костюме, долбя горную породу. Охранники внимательно следят, чтобы ты работал, не отрываясь всю смену. Они любят свою работу слишком сильно. А возвращаясь со смены, понимаешь, что все, что ты сделал, это вгрызться в породу еще глубже. Не знаю, сколько еще я смогу выдержать это. Вторая смена окончена. Шахтеры вернутся в бараки. Эй, куда это ты направился? Да пошел ты, кретин, у меня был тяжелый день. Это продлится еще немного, шахтерская крыса. Пусти меня, или... Ты угрожаешь мне? Что ж, отведай этого. Беспорядки в секторе М4. Боевая готовность. В секторе М4 шахты требуется дополнительный Шахтеры, говорит Иос, глава красных бригад. Время пришло. Рабочие в шахте М4 начали восстание. Сейчас они сражаются и умирают за вас. Объединяйтесь с красными бригадами. Нанесите удар Ультору. Вместе мы можем... игнорировать несанкционированные объявления и немедленно вернуться в бараки. Пощади, пожалуйста! Помогите, помогите! Эй, пошли за мной. Шахтеры направляются к стыковочному отсеку захватить челнок. Они хотят выбраться с Марса на Землю. Помоги добраться до челнока, и я уговорю их взять тебя с собой.
Действуй в соответствии с планом Следуй за 2. мной! Только я и ты, шахтер! Я не заслужил! Помогите! Давай, покажи, что ты можешь! Боевая тревога в шахте М4. Действуй в соответствии с планом 1. Вот этого, шахтер! Красные бригады. Давай!